Леонидас. Вас тьмы, и тьмы, и тьмы. Попробуйте, сразитесь с нами. Да, скифы мы, да, азиаты мы с раскосыми и жадными очами. Для вас века, для нас единый час. Мы, как послушные холопы, держали щит меж двух враждебных рас монголов и Европы. Века, века ваш старый город ковал и заглушал грома лавины, и дикой сказкой был для вас провал Лиссабона и Мессивы. Вы сотни лет глядели на восток, копя и плавя наши перлы, а мы, глумясь, считали только срок, когда наставить пушек жерла. Вот час настал, крылами бьет беда, и каждый день обиды множит, и день придет, не будет, и следа от ваших пестумов быть может. О, старый мир, пока ты не погиб, пока томишься мукой сладкой, остановись, премудрый, как и див, пред сфинксом с древней загадкой. Россия, сфинкс, ликуя и скорбя, и обливаясь черной кровью, она глядит, глядит, глядит в тебя и с ненавистью, и с любовью. Да, так любить, как любит наша кровь. Давно из вас никто не любит. Забыли вы, что в мире есть любовь, которая жжет и губит. Мы любим все, и жар холодных чисел, и дар божественных видений нам внятно все. И острый гальский смысл, и сумрачный германский гений. Мы помним все. Парижских улиц ад, и венецианские громады, лимонных зорь далеких аромат, и кельно-дымные громады. Мы любим плоть, и вкус ее, и цвет, и душный смертной плоти запах, виновны ли вы? Коль хрустит наш скелет тяжелых нежных наших лапок. Привыкли мы, хватая под усы играющих коней ретивых, ломать коням тяжелые крестцы и усмирять рабы строптивых. Придите к нам от ужасов войны, придите в мирные объятия, пока не поздно, старый меч ножны. Товарищи, мы станем братья, а если нет, нам нечего терять, и нам доступно вероломство. Века, века вас будет проклинать больное позднее потомство. Мы широко по дебрям и лесам перед Европой пригожей расступимся и улыбнемся вам своей азиатской рожей. Не сдвинемся. Когда свирепый гул в кармане трупов будет шарить, жечь города и в церковь гнать табун, и мясо белых братьев жарить в последний раз. Опомнись, старый мир, на братский пир труда и мира, в последний раз на светлый братский мир взывает варварская лира.